Уважаемые коллеги, действительно очень приятно говорить в такой аудитории, где, в общем-то, все мы говорим одну и ту же мысль, но высказываем ее как бы с разных позиций, и все равно приходим к одному и тому же итогу о том, что же есть гиполепидемическая терапия адекватная, какие препараты назначать нужно. Давайте просто сразу вот решим. Все-таки, если гиполипидемическая терапия, я буду об этом говорить, это все-таки статины. Вот те фитопрепараты, которые иногда пытаемся мы решать как альтернативу, это возможно только в качестве адъювантной терапии. На самом деле, э, статинам сейчас альтернативы нет. Есть препараты, которые несколько улучшают их эффект, и об этом тоже мы будем немножечко говорить. И вот, вы знаете, недаром, наверное, вот все участники Евроэспайр-4 Говорят об этом исследовании. Марина Николаевна так вот уходит из нашей аудитории. Я хочу показать, что действительно, вот это присутствие в Евро СПР 4 как раз благодаря большому усилию Марины Николаевны, без нее, наверное, ничего бы не было. И все мы, желающие в нем участвовать, должны быть ей очень признательны, потому что ее усилиями, усилиями ее сотрудников, это было в конце концов реализовано. Мы были как бы основные солдаты, а вот генералом была у нас Марина Николаевна в этом исследовании. Итак, давайте еще раз. Посмотрим очередной фрагмент Евро-СПР-4 Евро и его позицию в отношении Украины. Итак, повышение уровня общего холестерина у нас, к сожалению, наблюдалось 56% процентах случаев. По э, липопротеидам низкой плотности еще хуже. 88 процентов наших э, пациентов имели это превышение. С учетом того, что статины принимали на бумаге 80 процентов, но достигли целевого уровня липопротеидов низкой плотности только 15 процентов. Конечно, может быть, здесь была и неприверженность, конечно, может быть, было некоторое лукавство наших пациентов, которые говорят, да, да, доктор, я все принимаю, а на самом деле по проверке именно фармакокинетики, действительно оказывается, что практически только треть реально принимают, еще треть принимают периодически, а треть, как я уже говорила, принимают э, в основном в уме, а на деле э, к этим таблеткам даже не прикасаются. Вот если говорить все итоги анализа липидов крови в э, Евроэспайр-4, вообще о всей Европе, очень приятно, что мы там тоже присутствовали, то липидные цели более интенсивные в рекомендациях. В рекомендациях 2011 года и 2012, здесь написано 2012, что посылается на рекомендации по профилактике сердечно-сосудистых. Более двух трети не имеют, имеют уровни выше целевых, и менее трети пациентов достигают целевых уровней. Помним, Украина только 15%. И вот Украина в зеркале Евроэспайр, 56 против 39 повышения общего холестерина, на 88 против 85 низкой плотности, статин 80 процентов на бумаге, поверьте, на бумаге против 86, потому что достижение целевого уровня только 15 И вот опять мы говорим о нашем исследовании. Я как-то сразу в первом докладе говорила о гипертензии, а сейчас вернемся к дислипидемии, потому что именно два компонента липидного спектра, это общий холестерин, холестерин липопротеидов низкой плотности, как раз являются одними из самых распространенных факторов риска в Украине. И давайте посмотрим, что это конкретно, если по общему холестерину 69,4 это общая цифра, то у женщин даже больше против мужчин, 71 против 62. Вы видите, это превышение, причем начинается уже в возрастной группе 40-49 лет и в дальнейшем так и соблюдается. Если говорить о холестерине или в низкой плотности, практически также единственное как бы существенное превышение уже идет в возрастной группе 50-59 лет. Если говорить о гипертриглицеридемии, видите, у мужчин в среднем выше, чем у женщин, и действительно это превышение гипертриглицеридемии достигает старшей возрастной группы, а 60-69 лет опять женщины выходят на первое место. А вот, казалось бы, не самый распространенный для Украины в среднем 18% популяции гипо-альфа-липопротеиномии или низкий холестерин липопротеида высокой плотности, к сожалению, видите, вот здесь вот красные столбы практически в два раза выше в женской популяции во всех возрастных категориях, нежели в мужской. Этому есть свое объяснение. Итак, тем не менее, все-таки концентрируемся на холестерине или в низкой плотности как первичной нашей цели в достижении. Вы видите, основной профиль больного с дислепидемией, повышение проатерогенных и снижение антиатерогенных. Все это было описано еще в 2011 году в европейских рекомендациях. В том же году мы издали наши отечественные. И все это базировалось, безусловно, на системе СКОР. Единственное, я уже говорила, в 2011 году Европа, Европа ввела как бы 4 варианта скор, видите, все больше и больше зеленых квадратиков, в зависимости от увеличения холестерина липопротеидов высокой плотности. Тем не менее, холестерин липопротеидов низкой плотности – это целевой, в общем-то, показатель для нашей терапии. Три уровня, меньше 1,8, меньше 2,5 и меньше 3 – это в зависимости от риска. Очень высокий, высокий и популяционный риск. И вот все было бы хорошо, если бы в ноябре 2013 года в Далласе, в Соединенных Штатах на заседании американской ассоциации сердца не прозвучало то, что американцы вообще отказываются от целевых уровней. Я думаю, что этому виной два, две причины. Вообще я называю их рекомендации рекомендациями уставших кардиологов. Действительно, у них точно так же, как и у нас, только треть пациентов или ниже трети это их достигают целевых уровней. Они решили от них отказаться и сказать, что нужно только хотя бы стремиться на 50% у лиц высокого риска снизить холестерин либо низкой плотности. Но на самом Дели. Буквально через сутки, через двое пошел шквал опровержений со стороны Американской диабетологической ассоциации, со стороны Международной общества атеросклероза, со стороны Европейского общества атеросклероза. И вы видите, это на сайте Европейского общества атеросклероза проанализировано, что мы не имеем права отказаться от цели, потому что все-таки цель это наше направление, то есть для Европы цели остались, те, о которых я уже говорила. Почему? Потому что видно, чем ниже все-таки уровень холестерина липопротеида в низкой плотности тем лучше перспектива нашего больного. Еще раз возвращаемся к той когорте, которую мы анализируем вместе с институтом Амосова. Это больные с многососудистым поражением. Вот посмотрите выраженность их факторов риска. 100% это гипертоники, 80% это диабет и дислепидемия выраженная, затем ожирение, курение, гипотериоз, нарушенная толерантность к глюкозе. На самом деле, я еще раз говорю, никогда не думайте, что к вам пришел больной только лечить артериальную гипертонику, претензию или ишемическую болезнь сердца. Посмотрите, у него явно присутствует 3, 4, 5 или больше факторов риска. Вот и если говорить о реальном воздействии на э, э, липидный профиль, мы работали с разными аторвостатинами. как-то с аторвастатинами у нас складывалось все больше э, такого комплаенса у наших пациентов. Э, максимальную помощь нам в осуществлении вот этого годичного наблюдения после проведения ортокарнарного шунтирования как раз оказал Киевский витаминный завод и со своим препаратом тоже аторвостатином Левастор. И вот давайте посмотрим, все те же три группы. Первая приверженная, вторая частично приверженная, то есть это курсовая терапия. Третья, те, которые полностью отказались. У первых двух имелась тенденция, в общем-то, к уменьшению общего холестерина. В первой достоверная, во втором, так сказать, менее достоверная. То же самое по холестерину или по протеидам низкой плотности. Три глицериды уменьшились, безусловно, в большей степени в первой группе, потому что они вообще все рекомендации наши выполняли то же самое по холестерину и липопротеидам высокой плотности мы здесь не добавляли ни фибраты ни какие другие оптимизаторы как бы действия статином видите вырос уровень холестерина липопротеидов высокой плотности и все это ассоциировалось с чем с тем что вот эта вот приверженность выражалась в увеличении уровня холестерина липопротеидов низкой плотности как нашей цели через год и это все выражалось прогрессированием атеросклероза и вот давайте посмотрим вот больной до терапии, то есть до аортокоронарного шунтирования его первичная коронарограмма, а вот коронарограмма после года, после того, когда он, обратите внимание, лечение прекращено, возобновлено курение. Вот такой вот был непослушный у нас больной К. А вот теперь давайте посмотрим другой, другой пациент. Вот его исходная ангиограмма. Обратите внимание, как прекрасно первичная ангиограмма визуализирует ветвь тупого края. И вот та же ветвь тупого края и в большей степени до 90-100 передняя межжелудочковая ветвь. Еще раз возвращаюсь, 50-60 межжелудочка ветвь, видите, а все-таки дистальные отделы хорошо видны. Ветви тупого края вообще без претензий со стороны ангиологов. И вот что мы получили. То же самое, этот же больной, видите, вот эти 70 ПМЖВ и 70% субоклюзия такая ствола левой коронарной артерии. Это на самом деле тяжелый очень контингент. И вот он же через год, видите, та же позиция, практически сложно было в этой ангиограмме найти но мы нашли ту же позицию видите клипсы то есть это больной после операции вот э, все что осталось от его огибающей ветви а вот ветви тупого края еще раз смотрим вот хорошая ветви тупого края в исходе <coughs> прекратил терапию вот видите все что осталось тень от ветви тупого края. Теперь смотрим правую коронарную артерию, она тоже, в общем-то, шунтирована 90-100%, видите, на уровне проксимального отдела. И прекрасно визуализировалась весь ветвь от острого края, это бассейн правой коронарной артерии. И вот смотрите, все, 100% окклюзия ветви острого края. То есть те цифры, которые я показываю, на самом деле просчитаны по реальным ангиограммам. Исходная, и вот видите, клипсы, больной через год вот нету этой уже, не визуализируется ведь острого края много нареканий в отношении безопасности, очень честно говоря мне удивительно, когда выходят гастроэнтрологи, говорят не пейте статины, они губят вашу печень давайте посмотрим, а с аспирином они не спорят, несмотря на то, что кровотечение есть, так вот оказывается, когда проанализировали и сравнили аспирин и статины аспирин в 500 раз чаще дает побочные реакции, нежели статины. Кроме того, очень много муссируется, в общем-то, таких сведений в отношении диабетогенного действия статинов. На самом деле это сопоставляется интенсивная терапия против умеренной или стандартной, скажем, такой терапии. Что в итоге? Интенсивная терапия действительно ассоциируется с увеличением на два случая сахарного диабета, но на 6,5 случаев меньше развития сердечно-сосудистых событий. То есть успех превалирует над тем риском. На самом деле даже вопрос о манифестации сахарного диабета всегда у меня вызывает некоторое осторожное такое восприятие, потому что, собственно говоря, это проградиентный процесс. Больной с нарушенной толерантностью сегодня – через год будет иметь сахарный диабет. И это естественное течение этого заболевания. Поэтому доказательству здесь, в общем-то, тоже нужно всегда очень внимательно анализировать, что произошло с вашим больным Ивановым или больным Петренко. Все-таки, может быть, он был тучный больной, и это вызвало у него сахарный диабет, а не прием статинов. Но, тем не менее, говорим, статины Первая линия нашей борьбы с дислепидемией. Вторая линия – это уже присоединение к ним фибратов и эзитимиб. Фибратов, если повышены на фоне статинотерапии триглицериды и низкие липопротеиды высокой плотности, тогда вы можете получить эффект от фибратов. А эзитимиб, если вы не хотите доходить до максимальных доз, а получить практически тот же эффект на низких и умеренных дозах, тогда вы получите усиление воздействия на уровень холестерина липопротеидов до в низкой плотности. Анна Дмитриевна говорила 1,3. Вот мы так стыдливо пишем 2% от потребности принимают у нас статины. В России 12, в Европе в среднем 55. Вот куда мы должны стремиться. В Америке 95. Наверное, это все-таки длительное воздействие на популяцию всех профилактических мероприятий и страховой медицины. Я думаю, что мы должны идти в правильном направлении, как, извините, в нашем политическом э, курсе, так и в отношении наших лечения наших больных. Я вам пожелаю в этом большого успеха. Спасибо большое.